Мне жалко, что я не зверь, бегающий по синей дорожке, говорящий себе «поверь», а другому себе «подожди немножко». Мы выйдем с собой погулять в лес для рассмотрения ничтожных листьев. Мне жалко, что я не звезда, бегающая по небосводу, в поисках точного гнезда. Она находит себя и пустую земную воду. Никто не слыхал, чтобы звезда издавала скрип. Ее назначение — ободрять собственным молчанием рыб.